Всем привет на моем канале. Я решила вам поснимать свои розочки. Наконец-то я разобралась, где какая у меня роза. Я их не подписывала, но я посмотрела этикеточки, что я покупала. В предыдущем видео я вам там все понапутала. В этот раз вот я смотрю, да, сравнила с этикеткой. Вот эта роза, она Флорибунда Пастелла. Вот такая розочка. А в том видео я перепутала ее с Чиппендейл розой. Еще я удивилась, думаю, почему она какая-то странная эта роза. Вот эта Пастелла. Флорибунда Пастелла. Здесь такой нежно-нежно, ну, можно сказать, кремовый цвет. Он даже не розовый, а кремовый. Розочка первого года, вот 3 цветочка. Я ее посадила. Здесь такой вот изогнутый был черенок. И вот она вот, ну, подвязать ее, да, ну, никак ничего не получилось. Она вот такая, можно сказать, лежит, полулежит. Вот такая розочка. Розочка Флорибунда Пастелла. Так, сейчас пойдем к следующей розе. Вот следующая роза, это вот эта, моя перепутанная. Вот эта роза Чиппендейл. Вот так она выглядит. Тоже она этого года, розочка. Но вот по сравнению, да, с предыдущей розой, вот эта роза начала болеть. Как вот она правильно называется? Это болезнь, ну вот пятнистость, да? Черная пятнистость или просто пятнистость. Может, точно я не знаю. Вот вчера я их обработала. Видите, все листочки больные. Вот Чиппендейл. Ну вот не очень она еще яркая. Но тоже вот эта роза, она более, ну, персикового цвета, да? Вот это вот свеженькая розочка. А это вот розочка уже такая увядающая. Видите, она более бледная. И вот не все вот розы у меня рядом, да, и не все вот они розы болеют. Вот, да, вот розочка. И вот прям следующая роза. Тоже, так, сейчас я вам покажу бутончик. Вот распускается бутончик. Это роза Берлин. Да, а вот следующая роза, ну вот видно, да, как они у меня посажены рядышком. Следующая роза, это Флорибунда Навалис. Тоже она этого года. Видите, эта роза болезнями, ну, болезнью не повреждена. Вот распускает она свои бутончики. Пахнет тоже она очень замечательно. Вот эта роза, она пахнет. Запах, прям запах розы. Вот видите, эта роза не больная. Хотя вчера я обработала все розочки для профилактики. Но, видно, надо было это сделать все заранее. Мне, как всегда, не получилось. Не хватает времени. Такая у нас здесь розочка в тенечке. Ну, ничего страшного. Я посадила в этом году здесь, видите, георгин. Он, так, видно вам, то солнышко в глаза. Сама не вижу даже, что вам снимаю. Видите, розочка в тенечке. Посадила я георгин. Тоже георгин этого года. Был один маленький корешочек. Это пересорт. Должен был быть другой георгин. Посмотрите, из одного малюсенького корешка какой получился громадный куст. Я не ожидала, что он будет такой громадный. Посмотрите, какой у нас ветер. Смотрите, как мотает эту розу. Сегодня жарко. Ну вот видно, да, прям ветер. И вот не ожидала, да, что будет такой большой куст, что он здесь займет столько места. И все розочки мне притянет. Так. Значит, в следующем году уже сюда я сажать георгины никакие не буду. Ничего не буду, потому что места катастрофически не хватает. У нас всего 6 соток, даже не 6, 5,8. И еще на этих сотках у нас, вот, как я уже, видите, стоит еще и дом. Ну, дача, она и есть дача. А покупали мы дачу, дом уже здесь был построен. И он построен здесь
Не знаю, мне кажется, неудачно. Может быть и удачно. Не знаю, как для кого. Он по центру участка. Так, красивый георгинчик, но вот очень большой. Так, сейчас я вам покажу еще свои гладиолусы. Мне дочка всегда их путает с ирисами. Говорит, мам, что, разве это не ирисы? Такая же листва. Ну, листва может быть и такая, да, но цветы эти все-таки разные. Поснимаю вам гладиолусы. Очень я люблю цветы. Прихожу на дачу, первым делом, что я и делаю, это только смотрю свои цветы. Такие гладиолусы. Тут нежно-нежно-розовый. Ну, кому будут интересны названия, я вам потом в комментариях внизу все подпишу. Вот это мелкий. Смотрите, какой он там красивый. Прям махровый. Потому что я заказывала очень много гладиолусов в этом году. Название на память я не помню. Все в комментариях подпишу, как называются эти гладиолусы. Тоже надо себе их развести, а то у меня были... А что, у меня были одни белые, такие махровые. Что-то в этом году я их и не вижу. Тут просто появились какие-то белые. Никакой махры не вижу. Ну ладно, давайте по порядку. Так, снимаю вам забор. Не могу кусать. Вот вроде утро. Кусаются эти мухи ужасно. Не могу, прям закусали. Вот это темный-темный, он прям бордовый. Прям черный. Вот, может быть, я их неудачно посадила, да, к забору. И не все гладиолусы смотрят нам, скажем так, в лицо. Так что кое-что уже здесь и отцветает. Вот тоже был сиреневый. Ну вот тут и беленькие, хотя я говорю, в том году они были махровые, что они переродились, что ли. Полянка. Смотрится очень красиво. Розовые, нежные, прям очень смотрятся красиво. Так что еще распустились не все гладиолусы. Есть еще на бутончиках. Значит, что-то будет еще. Я покупала по несколько штук. Так что вот такая красота. Всем пока-пока.